Здравствуйте! Мы начинаем наш путь вот по таким вот зеленым красивым дорожкам с водопадиками. Маленькая стайка бесстрашных людей отправились искать снег. Он где-то вон там вот есть. Будем посмотреть, что с этого выйдет. Кстати, на улице 5 градусов. Приехали мы с центра, было 20. А будем подниматься и ночевать там, где будет минус 5. И нельзя поверить просто, что вокруг вот сейчас вот такая вот штука. И всего лишь час подниматься, и будет уже снега полным-полно. Кайф. Говорят, что на Хермоне таким количеством, наверное, еще никто никогда не ночевал в снегу зимой при минус 5. Во-первых, это бывает крайне редко, когда там есть снег. А во-вторых, туда просто не добраться машиной. О, да! Снег! Это его начало. Вон там все запорошено. Это смельчаки. Офигеть! Снег! Да! Офигеть, если получится! А что делать в снегу? І ногами так. Ангелика робить. Снег не тронутый. Просто никого нету. Не было и вряд ли кто-то будет, кроме нас. Там он еще ничего, а тут уже зима. Там ничего, а тут зима. Не тронутая. Это просто необыкновенная сказка. Вокруг ни души. Просто вверх, в гору. Израиль необыкновенный. Сдувается. Странно. Дышать уже становится тяжело. Холодно. И поднялись высоко. Время близится к вечеру. Посмотрим, что будет ночью и как мы будем ночевать. Мы приближаемся к месту ночевки. Через такие камни надо найти какое-то место, где не будет хотя бы сильного ветра и нас не сдует лавиной. Это вот необыкновенно. Сколько раз я уже буду это повторять слово, в конце посчитаем. Ой, призов не будет. Добро пожаловать в сказку. Я уже в курточке, конечно. Я не мог выйти на улицу после спальника, но это была крутая ночь. Минус 5 градусов на улице, ветер задувает, и вокруг вот такая красота.
Вон они, снежные горы Хермона. Кто пойдет? Пойдем дальше. Только подкаливай, если. Идем по тропинке, в общем. Тропинка ведет вверх. Видите тропинку? Да. Здесь тропинка. А, вон еще одна тропинка. Вот еще одна. А то эти кабанчики ночные. Просто по грудь, наверное, все. Жарко. Поснимали всю теплую одежду. И теперь преодолеваем горы. Вот следы козочек. Или бара этих кабанчиков ночных. Первый привал на первой горе. Поймали диверсанта! Так, смотри, сколько камер! Ну, Тебе не холодно, скажи? Полено. Прохладно. бля, мне хуёво холодно. Какого? Производство ангелов. Ну что, погнали. Да упадет вы! С такими выходами просто вспоминаешь детство. А в Израиле такого снежного детства очень не хватает. Раз в году, если повезет, выпадет снег, и надо быстро-быстро сюда лететь, потому что через один день его не будет. Вот так вот. На самом деле здесь везде камни острые, страшные, глубокие, опасные. Но оно так присыпало снегом, что идешь и просто не чувствуешь этого. И вполне возможно, среди этих камней есть пещеры, в которых спят медведи. Да, израильские медведи. Они такие же ленивые, как и не медведи в Израиле. И они спят круглый год. Вот он, ручеек сказочный. Интересно, можно из него пить воду или нельзя? О! Ой, походу нельзя. Слушай. Близится к завершению наш мега крутой и насыщенный поход. Были на снегу, а сейчас мы вот где. Что ти хочеш сказати? Дякую всім, хто согласився піти в той самий найліпший похід в цьому році. І в 20-му теж. Друзья, кто что хочет сказать Было классно. Очень классно. Гарри Поттеру? Да? Передайте привет Гарри Поттеру.
Саня довольный, он профилонил, просидел возле палаток, спалил одну палатку, сказал, что само. А он купить его, да? Да? В общем, вот, красота. Там снег, тут лето. Это Израиль, детка.